Хорошо. А то я, блин, так и не, ты не хлопнешь, и я даже говорить не буду. Друзья, снова здравствуйте. С вами трубочист Алекс и трубочист Павел Витальевич Самоделов. Просто. Просто без регалий сегодня. Ребят, кому надо регалии, читайте в описании. Если нужно, чтобы мы представлялись, говорите, мы будем представляться. Не, ну учтите, только Саньке всегда сложно, он все время путает. Я слово эксплуатационщики с трудом выговариваю. Не то, что уже регалии, все забываю вообще. Ну да не суть. Продолжаем наша беседа по поводу дымоходов. Какие у нас дымоходы, для каких приборов. Да, и сегодня мы поговорим про дымоходы для закрытых каминов. Да. Значит, еще раз, как в предыдущем ролике мы писали о том, что если технически и юридически брать, то есть это у нас открытый камин с дверкой. Да, потому что у нас есть, в принципе, просто открытые камины, то есть нету технического, как это, описания, закрытый камин. Есть камин с дверкой, и даже не открытый камин, а просто камин. Да, да. Значит, поэтому это чисто вот такое отступление, да, но как вот, еще раз говорю, повторюсь, как в предыдущий раз, то есть мы привыкли говорить сэндвич вместо модульные дымоходы, здесь мы и говорим закрытый камин. Я так не говорю. Да, хорошо, в смысле, ладно. Да, про трубы. Да, вот, то есть здесь ситуация, мы сейчас обсудим закрытые камины, здесь ситуация сложнее, потому что мало кто обращает внимание из наших коллег, тех, кто монтирует данный тип оборудования, и, соответственно, заказчики, тем более не знают, что в большинстве своем, вот по крайней мере в импортных изделиях написано, что температура отходящих газов на камине должна быть не более 350-450 градусов. Только при таком режиме эксплуатации на камины выдается гарантия там 5 лет. Да. Ну, у всех по-разному. Ну, 5-2 там даже неважно. 2 есть. Да. 5-2 неважно. То есть при соблюдении условий эксплуатации. То есть это самое главное. Потому что данный тип агрегатов, хотя вот у нас написано в нормативе документации, то есть загрузка топливника не должна превышать 2/3. То есть при такой загрузке 2/3 закрытой топки можно температуру разогнать от 600 до 800 градусов. Вообще легко. Ну, у меня, правда, печь как бы, да, ну, с большой печной дверью. У меня камин металлический, то есть чугунная топка, то есть это легко делается, вообще вопросов нет. Поддать воздух туда, да? Да, то есть поддувало не закрывать, и, так сказать, пламя уйдет в дымосборник, в трубу. Да, и все, температура полетела, все. Значит, здесь ситуация как бы, так сказать, достаточно пожароопасная, ну, она вообще пожароопасная, но здесь, так сказать, больше по сравнению с открытым камином. Хотя, если, например, я вот могу только отступление сделаю, у нас есть деятели, которые, я, например, знаю, заказчики, которые используют для розжига открытого камина жидкость для розжига. Ну, всевозможные средства, да, для быстрого розжига. Что делать нельзя, дрова, да. Вот. Поэтому тоже можно превратить такое в нехорошее дело, да. Поэтому еще раз говорю, то есть, значит, для закрытых каминов, если соблюдается правило эксплуатации, то, в первую очередь сейчас скажу, то, значит, наш любимый модульный дымоход, в скобочках сэндвич, да, то есть его тогда можно ставить. Вот в ситуации с закрытым камином, вермикулитовый дымоход, то есть очень хорошо подходит. Ну, скажем так, подходит лучше. Да, подходит лучше, да, чем обычные. Температура газов больше, выше. Да. Значит, что хочется сказать по дымоходу, то, что у нас сэндвич, он же модульный дымоход. То есть желательно все-таки, чтобы изоляция была калиновая вата, да. То есть она более высокотемпературная для того, чтобы прикрыть свое одно место в плане, если вдруг кто-то решит растопить по-взрослому. Это мы сейчас начинаем затрагивать вопрос о дымоходах. Собственно, дымоход подходит стальной для камина с дверкой, но тоже не из любой стали. Да. Естественно, да. То есть подходит из той стали, которых может держать температуру. То есть мы не берем стали, естественно, 430, 409, 400 серия. Эти стали мы не берем, 300 стали мы берем в расчет. Да, то есть они подходят, хорошо. Утеплитель, конечно, лучше же использовать из мультикремезионного окна.
То есть каолиновое волокно, так называемое, либо суперсил, чтобы Ну, в изоляция была из простонародье него. суперсил называют, да, то есть большинство, как бы, то есть по цвету материал, он белого цвета, базальт он такой коричнево-серый. Ну, коричнево-серый, там, с черным вкраплением, там разный Да, может да, быть, да, да. разный вариант. Вот, и его плотность может быть тоже разная, соответственно, но температура плавления у него То есть небольшая. мы хотим этим сказать, что при выборе дымохода для камина с дверкой, да, нужно обязательно учитывать, где вы монтируете, то есть какое строение, там деревянное строение, каменное строение, да, это первое. Второе, пообщаться с заказчиком и выяснить, как вот заказчик любит топить. Потому что есть многие, например, кто использует его в качестве отопительного агрегата, то есть в межсезонье, да, чтобы котельную не запускать. Да. Есть кто любит поддать. Да? Да, поддать имеется за воротник залить. Да. И, значит, соответственно, есть те, кто, ну, топит как бы разумно и, так сказать, не наслаждаются красотой да, огня. Да, наслаждаются То есть камин для этого и есть, да, в общем. Да. По сути своей, хотя я могу уточнить, вот ты сейчас коснулся этого вопроса, значит, для потребителей коллег сейчас очень широкое распространение получает, уже в Европе массово везде ставят и пришло уже к нам, это котлы это камины с водяной рубашкой, то есть интегрируются в систему отопления дома. Ну, они давно, топки выполнены, как правило, из металла, Да. уже готовые камины, потому что у них есть в Европе на это дело сертификаты, документы, поэтому они их продвигают, но это политически, экономически у них там обосновано. Да. Ну, я могу сказать, что вплоть до того, что уже камины поставляются с расширительными баками, с насосной группой, с запорной арматурой, с системой управления. То есть, по сути своей, это превратился уже почти в котел. Прибор такой, да. Да, значит, но здесь еще красота пламени присутствует, но и, так сказать, они получают, зачем тепло выбрасывать, по сути своей. Значит, это вот то, что касается, значит, пока стальных труб. Соответственно, опять же, классика — это кирпичные каналы. Да, ну, наши любимые. Самые распространенные. Да, самые распространенные. Но я считаю, все-таки здесь лучше кирпичный канал использовать с гильзовкой, различными вариантами, будь то керамические трубы, будь то металлические трубы. Почему? То есть воздействие высокой температуры на цементный раствор, ну, нежелательно, да, то есть он выкрашиваться начинает, и, соответственно, дымоход потом станет не газоплотный. Это почему мы так утверждаем, потому что обычно есть канал, он собран, естественно, на цементный состав. Вот, вряд ли канал будет делать печник на ГПС, то есть глиняно-песчаную смесь. Вот, поэтому канал уже собран кирпич, обычный, причем строительный, не керамический кирпич, а обычный какой-то строительный. Марка у него, соответственно, будет не М200, а ниже. М150. Конечно же, ну М150 она будет по документам, на самом деле вообще непонятно будет, что. Ну да. Вот, и собран, соответственно, на цементный состав, и для температуры он не годится, конечно же. Да. Поэтому здесь как бы всегда предлагаем вариант, то есть если встречается кирпичный канал, да, желательно все-таки гильзовать. Ну, ты забыл про свой любимый Фуранфлекс сказать. Фуранфлекс, да, полимерный рукав, Фуранфлекс, да, есть он высоко, ну, не высокотемпературный к нам в России просто не поставляется пока, а именно температура, у него рабочая температура 450 градусов. То есть запросто этот рукав выдерживает, у него там состав тот же, просто толще стенка и цвет другой. Сейчас коснулись, значит, полимерный дымоход можно ставить на камины. Да, на камины. Да. Значит, дело в том, что вообще производитель делает еще и модульный дымоход с фуранфлексом. То есть теплоизоляция и наружный контур из металла. То есть можно такие, но это редко сейчас присутствует, то есть это такой, скажем, эксклюзивный дымоход получается, но они существуют, есть, да, то есть, соответственно, опять же наш любимый жаропрочный бетон, вот, можно использовать здесь, и, значит, керамические дымоходы, соответственно, да. То есть керамика наша все, да, в любом виде. В любом виде. Единственное, что хочется сказать, вот тут на камины с дверкой ставить азбоцементные трубы ни в коем случае нельзя. Потому что температура газов будет уже выше. Всегда выше. Да, всегда будет выше. Поэтому ни в коем случае в данной ситуации использовать азбоцементные дымоходы
на каминных с дверках, на закрытых каминах нельзя. Просто очень часто бывает, есть какой-то камин, какая-то ниша, кирпичный камин, по какой-то причине хотят поменять, ставят туда готовую каминную топку закрытую. Или же ставят дверки, превращает печной, то есть кирпичный камин в закрытый. Да, с дверками, соответственно, температура выше, и от этого уже начинаются какие-то проблемы. Сразу же причем. Ну, вот, значит, кратко, так сказать, по позициям камины. Закрытые камины? Да, закрытые, открытые камины, да, мы прошлись. Значит, в дальнейшем, дальше мы будем освещать уже другие агрегаты наши. Да. Спасибо, что были с нами. Там колокольчики. Подписывайтесь, да, жмите пальцы там. вверх, вниз. Да, всего хорошего. Все, до новых встреч, свидания, пока. спасибо.